На сцене трио поколения с песней «Лебединая верность». Искал подругу, спал из гнезда, но молчанием ответила птице беда. Улететь в края счастливые лететь не мог. Потеряв подругу верную, он стал одинок. Что с тобой, моя любимая? Непоправимою эта беда, что с любимою не встретится он никогда. Лебедь вновь поднялся к облаку, песню прервал и, сложив бесстрашно крылья, на землю упал. Спасибо.
Трио поколения, настоящие мужчины, благородные мужчины. В конце вечера вы еще узнаете, какие у них благородные профессии, помимо того, что они создали музыкальную группу.